На 16 этаже, ой, 16-этажке на 13 этаже пластину сейчас оторвет скоро. Подожди, а на 11 этаже резиночка вырванная у стекла. Алло. Здравствуйте. Крылова, 85, у нас 16-этажки со стороны Некрасова. Сейчас оторвется на 13 этаже профлист. Это подъезд какой? Получается, второй подъезд. 13, да? Хорошо. 13. Скажите, кто принял заявку? А вы куда звонили-то? Это не диспетчер вообще? Ну вот я звоню в телефон жилищно-эксплуатационного участка ООО УК «Новый город». С мастером разговариваете. Вот я вам сообщила, вы ЖЭК, да, ЖЭО. Я вам сообщила. Больше я не могу ни до кого здесь дозвониться. Скажите мне вашу фамилию. Ну какая разница, какая у меня Как фамилия? понять, какая разница? Кто принял звонок? Сейчас это... Ну, на 13 этаже пластина отвалилась, улетела, благо, что она не задела никого, летела прям мимо окон всех вот здесь, упала около тротуара, народ идет, ну, благо, что никого не задело, ничего. Но факт тот, что плотник побыл, что-то поделал, посмотрите на 12 этаже, сейчас такая же картина. И куда прилетит эта пластина, тоже непонятно. Машина, видимо, ЖЭО приезжала, ту пластину забрала. Ой, мать моя женщина. Все, посмотрите, что творится. Ну как вот, как это вообще? Это вот металлическая пластина. Ой, кошмар какой страшный. Валится, прилетит кому-нибудь на голову. Или балконы сшибает все наши здесь. Уже на сопельках болтается она там. Управляющей компании нет. Ни внизу, ни вверху, нигде. Короче, хорошо, если ветер закончится, и, может быть, она никого не поранит. Ну, вообще, конечно, либо проектировщики, либо строители, но как-то не хочется ждать, когда на тебя какая-то вот тут вот пластина может обрушиться. Тата улетела прям до соседней 9-этажки, там на пол упала. Не боюсь даже открывать. Смотрите, какая все повывернула. И всю как бумажку поизмяла уже. Плотник приходил, что-то там попытался поделать. Но, видимо, нет. Грохот такой страшный, так все.